Ну как вам костерок? Закат. Смотри, костер на $1 000 000. Да. Да. Малой, ты что там в снегу валяешься? Мне просто лень вставать. Это как глобальный мем. Там, бать, тебе нормально? Нормально. Еще нормально. Мой говорит, настолько ленивый, что когда сам себе на яйца наступил, мяукает, ему лень встать. Мы вообще не дрова хотели, а мусор.